хочу показать, как менять демпферный шкив приводного ремня. Ситуация в чем? Он у нас, резинка оторвалась, и он начал издавать характерный стук. Сейчас я покажу, как этот стук выглядит, чтобы вы понимали. То есть при заводке, не обращайте внимания на лампочки, которые будут моргать, свечи на кава. Это они будут моргать, потому что я воздушный фильтр уже снял. А там у нас находится датчик расходомер и датчик температуры воздуха. Поэтому он его не понимает, поэтому показывает, что свечи на кава как бы не работает. Ну, заводим. Вот. Если мы даем чуть больше газу, он центруется и стук пропадает. Причем, если мы начнем поворачивать рулем, то будет слышно стук, но надо тогда дать еще больше обороты, и он тогда пропадет. Вот. Я думаю, вам слышно. Если на более холостых он стучит, если я сейчас начну поворачивать руль, он будет еще больше стучать. Слушайте. Вот характерные признаки поломанного или оборванного демпферного шкива приводного ремня. Ну, я глушу, больше мучить его не буду. Значит, что нам нужно для того, чтобы его заменить? Находится он у нас вот там вот внизу. Я думаю, вам понятно, не видно. Но сейчас я снизу покажу. Для этого нам нужно будет снять воздушный фильтр. Выглядит он, корпус его. И сам воздушный фильтр выглядит он вот так. Там он вставляется. Ну, когда я буду собирать обратно, я покажу, как подключается. Это у нас расходомер, это датчик температуры всасываемого воздуха. Здесь у нас просто хомутик, который у нас, вот он, вот сюда улетел. Но это не сильно важно. Питание, которое тоже присоединяется, это плюсовая клемма, можно сказать, которая присоединяется к воздушному фильтру. Ну, переходим к делу. Нам для того, чтобы добраться и раскрутить вот тот шкив, нам нужно в первую очередь снять фильтр, мы уже сняли. Теперь мы должны снять бачок расширителя, снять телевизор или диффузор вентилятора. Но перед этим нужно будет снять вентилятор, потому что диффузор мы просто так не снимем, а это надо будет снимать обязательно. Ну, то есть здесь очень плохо это все снимается, поднимается вот эта штука, эти шлангочки просто уходят в сторону. Но для начала можно снять ремень. Сейчас я покажу, как скидывается ремень, и сразу покажу сам демпферный этот шкив. Ну, вот так у нас выглядит сам демпферный шкив. Натяжной ролик у нас находится вот там. И вот у нас вот это, грубо говоря, гаечка, болтик, или как сказать, она у нас на 17. Это для того, чтобы ослабить приводной ремень. У нас еще здесь стоит кондиционер. В общем, я использую такую трещотку. Головочка на 17. Я думаю, вам видно. И. Не очень удобно, но ничего не сделаешь. И получается, нужно в сторону за часовой. У нас скидывается ремень. То есть оттянули за часовой, повернули. Так. И можно отпускать ремень. Ну, в принципе, его полностью можно не отпускать. Вот у нас получается сам шкив. И вот так вот он, как вам видно,
ему, в общем, пришел каюк. Поэтому сейчас мы начнем снимать шкив, не шкив, а вентилятор, потом диффузор, ну и потом займемся самим шкивом. Ну, переходим к следующему этапу разборки. Бачок гидроусилителя. Снимается он у нас вот таким вот простым образом. Просто поднимается вверх. Здесь у нас на диффузоре есть вот такая вот защелочка под шланг. Вот. И то есть главное, чтобы бачок был закрытый, его можно как куда-то там в сторону. То есть, как правило, с него ничего не вытекает. Дальше мы можем отсоединить вот этот патрубок, чтобы он нам не мешал. Один тут снизу и второй, но он пока не мешает. Дальше мы снимаем вот эту накладочку. Здесь она у нас закручена на кресту, поэтому сейчас я ее выкручу. Вот я выкрутил, и она у нас просто вот так вытягивается. А можно пока сюда положить. Какая-то была наклеечка. Так, это нам не нужно. И теперь нам нужно что сделать? Отодвинуть этот диффузор, то есть его надо приподнять, насколько это возможно будет, просто вверх. Так, одна сторона у нас отошла, и сейчас, ну, тут есть вот такие зажимчики, то есть их желательно нажимать. Но с той стороны у нас она не очень хорошая. И мы, вытягиваем обязательно щуп. Он нам тоже не пригодится пока. И мы, насколько это возможно, пока вот таким вот образом. Дальше у нас не дает сам вентилятор. Ну, сейчас я включу свет, покажу вам. Значит, по поводу защелочек. Защелочки у нас вот эти вот, они просто нажимаются. По крайней мере, у нас они сверху нажимаются и вытягивается. Здесь такая же защелочка. Вот она. И уже открывается, приподнимается сам диффузор. Но диффузор нам не снять. Вот так находится вот там вентилятор. Поэтому нам в первую очередь нужно снять вентилятор. Чтобы снять вентилятор, там у нас шестигранник, по-моему, на 7. Сейчас я его попробую открутить. И тогда вытащить вентилятор. Ну, я покажу, смотрим дальше. Значит, вставляется вот сюда отверточка между болтами. И там у нас, вот я кручу, шестигранничек. Вот такой вот шестигранничек у нас. Он у нас на 8. Я уже сорвал, трещотка мне не нужна. А отверточку мы вставляем вот сюда. И за нее держим, для того, чтобы сорвать этот шестигранник на 8. И после этого мы выкручиваем, снимаем вентилятор. Вот таким вот образом. Все, правда, на ощупь. Ну вот так здесь это все не сладко. Так, руками не хочет сильно идти. Поэтому сейчас надо будет дальше продолжать с трещоточкой. Ну, в общем, я выкручу, покажу вам. И очень легко идет, поэтому я беру маленькую трещоточку, головочку на 10. Здесь у нас на 8.
И сейчас с ней буду продолжать выкручивать для того, чтобы не упереться в радиатор. И все очень нужно делать аккуратненько, чтобы не повредить при этом радиатор, но и себя, потому что все это здесь острое. И об радиатор очень легко порезаться. Поэтому учтите этот момент. Обязательно одевайте какую-нибудь там рубашечку, что ли. Или просто, то есть, тряпочку можно положить. И вот так это все дело выкручивается. Ну, продолжаем. Вот так у нас выглядит этот болт. Дальше я его руками выкрутил. Это болт с вентилятора. Ну а теперь мы достаем отверточку, чтобы она там у нас никуда не упала. Вот так снимается вентилятор. И аккуратненько у нас вытягивается. Вот так у нас выглядит вентилятор. Вязкомуфта, скажем так. И теперь мы можем свободно, ну, относительно свободно, попытаться вытащить диффузор. Вот так у нас выглядит, или защита вентилятора, или диффузор, телевизор, кто как его называет. Вот теперь у нас здесь, как вам видно, сразу намного стало больше места. Тем самым также проще и лучше снимать, натягивать ремень, одевать. Ну, я потом покажу, как это делается. Ремень у нас еще хороший. Ну и вот сам демпферный шкив, которому попа. Ладно, продолжаем. Значит, для того, чтобы выкрутить нам шкив, там у нас есть один большой болт на 27 по центру и вот 4 вот таких вот маленьких. Для того, чтобы выкрутить эти маленькие болтики, я использую такую 12-гранную головочку, или как ее сказать, М10. Типа шестигранник, но только 12-гранник. Вот такой вот М10. И обычной трещоточкой, вот вполне в принципе все возможно. Оно спокойненько срывается, очень легко, без особого напряга. Ну, по крайней мере, на моем автомобиле. Сейчас я один выкручу, покажу, как он у нас выглядит. Вот так он у нас выглядит, этот болтик вживую. Сейчас я выкручу остальные. А перед этим я, как выкручивать, поставил на 4-ю передачу и на ручничок. То есть их еще можно выкрутить таким образом. Дальше, конечно, нужен будет помощник, для того, который у нас идет по центру. Он у нас на 27. Еще раз повторю. А эти болтики на десятку, 12-гранная десятка. Вот у нас 2. Ну, сейчас я выкручу остальные и покажу, что дальше. Ставить мы будем вот такой вот шкив Континенталь. Стоит там в данный момент Кортека. Вот такой вот номер. Может, кому-то нужно этого шкива. Больше
Так, опознавательных знаков других нету. Вот так у нас эта коробочка открывается. Вот так у нас выглядит сам шкив. Вот так это все открывается и вытягивается. Какая-то бумажечка. Вот такие вот на нем выбиты номера. Conti-Tech. Вот так он выглядит. Значит, хочу сказать сразу, тот шкив, который там стоит, он по Картека, он отходил 55 тысяч. Поэтому я считаю, это мало для того шкива. Ну, в общем, вот такая штука. Сейчас мы будем выкручивать вот этот центральный болт, который, еще раз повторю, на 27. Ну, смотрим дальше. Значит, для того, чтобы открутить этот шкив, этот болт, я взял вот такую вот трубу профильную, приварил к ней, арматурку, вот такой вот кусочек. Там одну на затяжку, а одну на на откручивание. И вот таким вот образом она вставляется туда и поджимается этим же ключиком. И напарник, допустим, держит все это дело вот так. Ага, это получается у нас на закручивание. Вот это у нас на откручивание. Да. Вот так. Я думаю, вам видно. И вот так вставляется это все дело. И когда я начну откручивать, напарник будет вот эту часть держать, для того, чтобы шкив не проворачивался и двигатель тоже. Ну а сюда я сейчас снизу возьму какую-то трубу. То есть это я показываю вам принцип, как откручиваю я вот этот вот большой болт на 27. Ну, я откручу и покажу, что дальше. Ну, сейчас мне будет нужна помощь напарника. Продолжаем. Ну, в общем, ребята, вы видели, то есть, как все это получается. Этому у нас, вот он поближе выглядит вот так, его порвало полностью. Видите, тогда, когда я менял 55 тысяч назад, я не обратил внимания, что на нем написано Gates, хотя коробка была с-под Картека. Поэтому покупал Картека, но вот его хватило на 55 тысяч. В этот раз все-таки я решил взять Континенталь, потому что, возможно, в Картека пришел бы тот же Гейтс. А может, просто меня обманули. Так что будьте внимательны, когда покупаете Картека. Теперь что мы делаем? Вставляем этот шкив. Значит, то, что я говорил, на тормоз нажимать не нужно. То есть я вот как бы вот таким вот приспособлением, вот благодаря вот этой штуке, вымерил, отрезал, то есть приварил. И вот таким вот образом я снимаю и ставлю шкивы. Вот так у нас еще раз выглядит, показываю новый шкив, потому что будет там уже не очень удобно. Теперь что мы делаем? Этот шкив прикручиваем на 4 болта.
их мы затягиваем, ну хотя бы наживляем, подтягиваем, скажем так. В общем, сейчас мы слегка возьмем вот такой вот абровской фиксатором резьбы. Ну, я думаю, нам этого хватит. Вот. И что я сделаю сейчас? Возьму, наживлю новый шкив для того, чтобы потом спокойненько закрутить этих 4 болтика. Значит, вот так у нас все выглядит там. Вот. Тут у нас, получается, должны быть... Вот у нас есть направляющая. Нужно попасть на нее. Так, она у нас получается примерно здесь. И там у нас она... Вот она. Ага. Направляющая, вот, чтобы вы понимали, вам было проще, вот здесь вот напротив находится. Вот держу палец, и вот здесь выемка под направляющую. То есть тем самым должно получиться несложно. Теперь мы что делаем? Можно наживить этот болт, чтобы было нам проще и не упало на голову ничего. Сейчас мы его наживим, и потом мы вкрутим этих 4 маленьких болтика на многогранную звезду, которая... Так, вот у нас уже примерно все стоит. Вот у нас эти болтики. И только после того, как мы наживим эти все болтики, их даже в принципе можно затянуть, вот, потом будем затягивать уже непосредственно сам шкив. Ну, сейчас я их наживлю. Их желательно крест-накрест начинать, чтобы наверняка все было ровненько и четенько. Ну вот все на ощупь, в принципе, спокойно одевается, закручивается. Поэтому сейчас я наживлю остальные, затяну их и будем закручивать большой болт. Смотрим дальше. Ну вот мы их уже закрутили, и теперь будем сейчас с помощью моего приспособления закручивать шкив, затягивать. Здесь они расположены одна с этой стороны, ну и в принципе та с другой стороны, но единственное, у них разное направление. То есть они, грубо говоря, чтобы вы понимали, зеркальные друг другу. И все, сейчас мне товарищ поможет, и я в обратном порядке буду затягивать. То есть это у нас сторона на откручивание, эта сторона у нас на закручивание. Также, в принципе, тот же самый смысл, как и на откручивание, я уже показывал. То есть показывать уже это не буду. Ну, в общем, сейчас затягиваю и продолжаем сборку. Ну и все, тут большой я затянул, затягивается он, значит, 40 килограмм. Момент затяжки у него. Ну и выглядит это все вот таким вот образом. После этого я затянул вот эти вот, которые 12-гранная звезда. Ну, в принципе, все. Сейчас будем накидывать ремень. Я накину, покажу вам, как он идет. Но, кстати, хотел сказать, что я самое забыл, извините. Это 2.5 мотор Volkswagen Crafter 2007 года, 100 киловатт. Тут идет ГРМ, а не цепь. Поэтому, ну, просто чтобы вы имели в виду, что это для 100 киловатт. А может быть, для 120 киловаттного идет другой шкив. Я не знаю, не могу вам этого сказать. А конкретно вот на 100 киловаттном моторе вот так вот. И в нашем варианте есть кондиционер. Поэтому у нас ремень будет идти так, но я покажу как.
А если в вашем варианте нет кондиционера, у вас, возможно, ремень будет идти по-другому, но и другого размера. Но натяжной будет в том же самом месте. Ну, смотрим дальше. Ну, в общем, ребят, вот так у нас идет ремень. Вот это у нас натяжной ролик. Против часовой стрелки он натягивается. Ну как, он автоматически натягивается. То есть, ну, против часовой. То есть за часовой он у нас, вот здесь есть болтик, я снизу показывал. То есть вот вы видите, то есть он играет. То есть это за часовой, я его двигаю, и он отпускается. Ну и вот так у нас выглядит сам ремень. То есть вот так вот тут. Отсюда, сюда, потом отсюда идет на гидрач, генератор, потом подшипник, кондиционер, подшипник, демпфер, подшипник, натяжной, помпа. Вот так вот у нас идет ремешок. Не знаю, как у вас, наверное, что-то аналогично. Ну, вот такая ситуация. Ну, а я сейчас буду вставлять диффузор на место и вентилятор и собирать дальше. Ну, мы продолжаем. Ну, вот так это выглядит. Вот такой вот решеточкой, головочкой на 10 я наживил уже. Практически затянул. Теперь мы берем среднюю трещотку, переходничок. Вставляем отверточку с этой стороны. Что не очень удобно, но других вариантов у нас нет, к сожалению. Вставляем отверточку, мы вставили. И теперь мы будем затягивать. Сейчас я только руки поменяю, потому что не очень все это удобно. Ну, вот таким вот образом все это затягивается. Все. Ну, я затягиваю, откручиваю, закручиваю вот таким способом. Может, кто-то это делает по-другому, более по-научному, может быть, более по-правильному. Ну, я это делаю вот так. То есть все, вентилятор у нас уже стоит, закрученный. Сейчас я сажу на место диффузор. Вот, в пазы, как это должно быть. И после этого мы будем пробовать запускать. Ну, после диффузора еще, то есть остальное, и потом будем запускать. Ну, продолжаем. Ну вот, диффузор я поставил. Крышечка эта одевается очень просто. Она просто защелкивается на вот эти места. Диффузор стоит, то есть здесь паз, вот там посередине паз. Не забываем вставлять вот эту шлангочку. Обязательно здесь у нас паз. Ну, сюда я шурупчик сейчас прикручу. Значит, этот у нас здесь как бы язычок этот есть, но он у нас не в очень важном состоянии, поэтому у нас просто вставляется. У кого в нормальном, отсюда отверточка, его можно отжать. Не забываем обязательно шланги улаживать на место, и особенно шланг кондиционера. Не кондиционера, а гидроусилителя, который идет с бачка гидроусилителя. Иначе он у вас перетрется об шкив насоса гидроусилителя. Значит, сейчас я покажу, что еще там снизу нужно. Потому что один момент я забыл. То есть вот здесь снизу обязательно одевайте вот эти вот как бы фиксаторы или... Ну, не фиксаторы, просто какая-то дополнительная такая защитка. В прошлый раз я, когда я снимал, забыл показать, что ее нужно отсоединять, но ее в первую очередь. Но я думаю, вы посмотрите видео, а потом будете снимать это все дело. Здесь у нас тоже вот нижний, вон средний фиксатор. И здесь аналогично нижний. И вот там, вот, и вот там, я думаю, вам видно средний. Все в пазах стоит, все у нас в норме. Вентилятор затянутый, закручено.
Щуп я вставил, тут ничего сложного нету. Это я тоже вставил, гидроусилителя, бачок. Ну, в принципе, как бы практически все. Сейчас я буду ставить фильтр, ну и покажу вам. Смотрим дальше. Фильтр у нас выглядит вот так. И ставится он у нас вот этими пазами, вот эти резиночки. Заводим его вот сюда, одеваем там на пазы. И здесь его просто защелкиваем. И вставляем вот здесь. То есть вот этот, все, вот она на месте. И теперь не забываем про плюсовую клемму, одеваем. Все, она защелкивается, снимается она вот здесь. Вот я вам показываю, я думаю, вам видно вот этот язычок. Он к фильтру отжимается, и эта штука вытягивается. Ничего сложного нет. Теперь мы одеваем патрубок, одеваем хомутик и подключаем расходомер и датчик температуры. Все это у нас все подсоединено. Теперь здесь головочкой на 7. Сейчас я закручу хомутик. Вот такая у нас головочка на 7. То есть я всегда стараюсь вот так, как и во всех видео. Сильно затягивать не нужно. Ну, в принципе, и все. Идем заводить. Все у нас натянуто. Все у нас закручено. Идем запускать вместе с вами всю эту технику. Вот и все. Стука у нас никакого нету. Так как я подсоединил расходомер и датчик температуры, больше свеча накала не горит. Она сразу тухнет. Ну, это у нас П, это, грубо говоря, свет. Ну, надо заправиться и закрыть двери, и тогда будет вообще все огонь. Ага, значит, еще где-то дверь открыта. Возможно, задняя или капот. Ну, что-то открыто, поэтому он показывает. Ну, вот так. Теперь шума у нас, естественно, никакого нету. Вот мы крутим рулем. Все чисто, все тихо. Все хорошо. Ну, а вам всем большое спасибо за то, что вы смотрите мои видео, за то, что вы подписаны. Оставайтесь со мной на канале. Я думаю, еще будет много чего интересного. Всем большое спасибо. Удачи и пока.